Если я сдержусь и не убью его сразу, он приведет меня к своим братьям-тамплиерам. Тогда в списке появятся новые имена. Умрет! Они что, опаздывают? По крайней мере, они меня не заметили. Здесь его нет. О, кровь! Господь всемогущий! Ну и чудовищ ты сотворил! Что? Похоже, вы умеете веселиться. Спасите несчастную девушку. Какая улыбка! Она предназначалась мне. Якопа, что вы с дружками задумали? Ну, это ножки, что надо. Подходите, господа. Не неужели никто не спасет меня? Вам не понравилась мелодия, сеньор? К вашим услугам. Вот идет Джованне, сеньоре, что битву за нас ведет. Прости меня, господин. Он будет отважно сражаться со стражей и кулус им надерет. В жизни не видел такого странного человека. Правда? Зачем ты это делаешь? Маккея! В твоем письме говорилось о Венеции. Там тоже есть тамплиеры? Зачем он это делает?
это очень смешно. Настоящее мастерство. Где шьют такие плащи? В Милане? Отдай Патрине тому, кто принесет мне его голову! Какой странный плащ. Сколько людей виновны в смерти моего отца? Прошу прощения, господин. Я сделал все, что мог, но этот ассасин слишком силен. Очевидно. Иначе с тобой пришли бы и другие. Я уж не говорю о том, что Флоренцией по-прежнему правит Медичи. Это все Франческо. Нетерпение сделало его безрассудным. Я пытался быть голосом разума. Скорее уж, глазом трусости. Кто бы говорил, сеньор Барбариго? Если бы ты прислал нам хорошее оружие, а не тот хлам, который вы, венецианцы, называете... Мы доверились твоей семье, но взамен получили только ленивых неучей! Тебя призвали к ответу! А ты придумываешь отговорки, да еще оскорбляешь нас! Как я должен с тобой разговаривать? Не знаю. Неважно. Я знаю. Нет. Прошу. Не надо. Ха-ха-ха. Что не надо? Я все исправлю. Пощадите меня. Нет. Что за дрянь? Я вырвал приз у тебя из-под носа. Прости, ассасин. Я знал, что ты пойдешь за ним. Более того, я рассчитывал на это. В таких делах у нас побольше опыта, чем у тебя. Убейте. Я знаю, вы просто выполняете приказ. Отпустите меня, и тогда я пощажу вас. Ха! Вы только посла... Иди, друг, не зная усталости и страха. Покойся с миром.